посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов. Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов – это одна из самых больших полноевангельских христианских церквей не только в Украине, но и в Европе. За 8 лет существования церкви более 800 тысяч человек приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Около 20 тысяч человек являются прихожанами церкви. Социальная работа посольства Божьего не остается незамеченной представителями власти. Молиться і будуть всі єдино, як Ти, Отче, в мені і я в Тобі. В нашей церкви вы можете ближе познакомиться и научиться общаться с Господом, который прощает грехи, освобождает от зависимости, исцеляет болезни, дарит гармонию в семье и процветание в бизнесе. Только Бог может решить все проблемы и ответить на все ваши вопросы. Служение посольства Божьего проходит по адресу: город Киев, проспект Тычины, 18, легкоатлетический манеж, четверг 18:30, воскресенье 10:00 и 14:00. Ответы на волнующие вас вопросы вы можете получить, позвонив на круглосуточную телефонную линию доверия 254 22 46 и 254 20 29. Консультации бесплатны. Мы рады принять вас в семью посольства Божьего. Бог любит вас. Іншого шляху нема, спалені мости. О, Ісус, я поклоняюсь Тобі, Господь, я поклоняюсь Тобі, величаю Тебе, Ісусе. Віддаю всі жалі і турботи Тобі, Ісус, я поклоняюсь Тобі, величаю Тебе, Ісусе, я віддаю всі жалі і турботи Тобі, Ісусе, я лечу до Тебе, болі забува. О, забудь всі ці свої болі, ми забуваємо свої болі, Бог. О, Ісус, поруч Ти, я знаю, і Він своїм духом нас оберігає, Ісусе, я лечу до Тебе, болі забуваю, бо Тебе кохаю, Ісусе, поруч Ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до Тебе, болі забуваю, бо Тебе кохаю, Ісусе, поруч Ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе. Я поклоняюсь Тобі, величаю Тебе, Ісусе, я віддаю всі жалі і турботи Тобі. О, я поклоняюсь Тобі, Ісус, я величаю Твоє святе ім'я, поклоняюсь Тобі, величаю Тебе, Ісусе, я віддаю всі жалі і турботи Тобі. О, Ісус,
поклоняюсь тобі, Бог. Я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе, Ісусе мій, я віддаю всі жалі і турботи тобі, Ісус, я вибираю тебе, Бог, я вибираю тебе, о Бог, ми вибираємо тебе, Господь, в моєму серці, Бог, лише ти, Господь. Іншого шляху нема, спалені мости, Ісус, я вибираю тебе, я вибираю тебе, в моїм серці лиш ти, о Ісусе, я до шляху нема, спалені мости, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісус, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, нас оберігаєш, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, о Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, о Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, о, я лечу до тебе, Ісус, до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я поклоняюсь тобі, Бог, я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе, скажи в своєму серці, я віддаю всі жалі і турботи тобі, ой, я поклоняюсь тобі, величаю
величаю тебе, Ісусе, я Господь, я віддаю всі жалі і турботи тобі, Ісус, я поклоняюсь тобі, Ісус, я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе, я віддаю всі жалі і турботи тобі, Ісусе, я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе, я віддаю всі жалі і турботи тобі, Ісус. О, я вибираю тебе, Бог, я вибираю тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе, я іншого шляху нема, спалені мости, Ісусе, я лечу до тебе, полі забуваю, бо тебе кохаю. Аллилуйя. Ісусе, Давайте подивимо наші руки Богу, будемо поклонатися Йому. От всього серця поклонайтесь Йому. Откройте сердце перед Ним. Поклонайтесь Ему, благодарите Его, величите Его. Поклонайтесь Господу. болі забуваю, бо тебе кохаю, Превозносьте Ісусе. Его. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігає, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Мы превозносим Тебя, Господь. Мы поклонаемся Твое имя, Господь, сегодня. ніжним Мы просим, чтобы Твой Дух наш двигался по этому залу сейчас. Я запрещаю всякое дело дьявола, всякое противостояние в Духе. Именем Иисуса Христа мы разрешаем всякое твердыни ада над этим атмосфером. Мы постановляем свободу Духу Святому. Именем Иисуса свободное течение. Во имя Иисуса Дух Святой. И мое полное движение прямо сейчас. Мы благодарим Тебя, Господь. Поклонаемся Тебе, Господь. Что Твой Дух двигается. О, прикоснись к людям сегодня. Именем Иисуса. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до тебе, Я хочу, чтобы вы играли громче, музыканты играйте нормально. И мы все просто поем, молимся в Духе сейчас. Поднимите ваши руки в зале, я хочу, вы молились в Духе. Поклоняйтесь Господу, молитесь сильно, поднимите ваши голоса к Богу. Ісусе, я лечу до тебе. О, Бахасакатария, я ламако центерианда. Ишекелерия, махосекетерия, я ламахасата. О, мохосикелерия, махасакаteriando. Mokoloro, mohosenderia, ya lamahasandaya. Makaria, makosikelere, meketeria, la mokosonto. Mashakataria, la mahia, la mahoria, dama bobria. Mababoria, mohosente. Oh, me blagadari, me baklana, inside the bag of God. Me preserve, torshene, twojego ducha. Najtomeste, torshene, ducha Świętego. Me kelebero, mohoseketendea. Mababoria, mekesente, moria, mabo.
Тебе. О, мы поклонаемся Тебе, Боже. Прими всю хвалу, прими всю честь, прими все благодарности. Аллилуйя. Боже, келерия я на боку сенте. Шелере боку сенте я ландай. О, еле мория бахасантай. Прославлен Господь. Прославлен Господь. Прославлен Господь. Давайте только инструменталисты играют. Барабаны, включите барабанщика. Включите микрофон. Давайте мы поднимем наши голоса Богу. Мы только молимся в Духе, церковь. И всем хорите тоже, молите в микрофон. Молитесь в микрофон, посмотрите. Мы поклонаемся Господу. Шелере бохо сикетерия яла махасанта. Макала Мария махо секетерия яла мория касантой. Ишекелерия махасанtaria moria boko seta. Isheleria boko seketeria mahasala Maria boko todo. O boko seke belebeke seketeria. Me plagdarim te Gospel me privesment to do. Mental Toya Pamazane, Toyu Plagadan Gospel, Metabrashak Sake de la Diavola, Meprotivasaim Sake de Ustroisva, Himanevi Susa, Sake da Flenia, Natella, Naflot, Narazo, Himanevi Susa Cresta, Meplatajais Papone, Teixene, Duca Svetova, Himanevi Susa Cresta, Plagadan Boje, is the Yane Plagadati, is the Yane Rasumene Boje, Remuto Sigaspara, Pastane Boga, Himanevi Susa, Malis Sin of Duca Zergo, Panimito Goras, Memolinsa, Baba Colera Beke Secretaria Lama Hosenda, Shelere Beke Senderia Mohosenda, Baba Boria Mahosea Laboria Casanta, Mekele Boria Mohosenderia Mama, Meblagadarim Tibia Gaspar, Mepaklanaim Satibia, Meprivas Nosim Toya Ibia, Tenai Sal, Tenai Bo, Hallelujah, Meblagadarim Tibia Gaspar, Chotibia Mepaklanaim Sa, Teadina Bo, Takoi, Netrukova Krometibia, Yele Meleke Sente, Meke Yabokolo Bodo, Mekele Mokosendaya, Mokosendaria, Makaboria, Senteria labo, Yele Buria Baka Sanda Bako Sentea, Yele Bono Bono Gola Bola Bala Baba Baba Baba, O Yele Boria Yala Malaka Santaya, O Yala Boria Yala Boria Yala Yabolo Posoto, Me Blagadarim Tebia Gaspar, Me Prevas Nosim Tebia, Patlanaim Satebia Bush, Who Privas the Son, Who Privas the Son. Nazione, oh privazione Gospel. Давайте мы все воскликнем Господу. Глазом радости. Поднимите ваши голоса к Нему. Воскликните Богу глазом радости. Я не слышу ваш голос. Поднимите Богу. Воскликните Ему. Воскресаем Богу дальше. Просто играйте свободно играйте, свободно. Свободно играйте. О, керелебере кесентерия яла макасандая. И яла баба бада яла боря. О, привастаси дагасо. Не пакваная садагасо.
Наш голос. Дайте аплодисменты Ему и восклицайтесь Ему. Глазом голоси, глазом хвали, глазом... Амен. Слава Господу. Аллилуйя. Вот теперь похоже, что мы пришли в церковь. Амен. Слава Иисусу. Попозже. Слава Иисусу. Ну что ж, вы готовы слушать Слово Божье сегодня? Что-то не убедительно. Опять присели, уже все тихо. Аллилуйя. Привет вам из Одесской области. Только что оттуда приехал сегодня утром. Одесса, кто знает, где она находится? На юге Украины. И мы там побывали на пару дней после воскресенья. Съездили быстрыми темпами и уже вернулись, чтобы успеть на служение в четверг в Киеве. Я был там не в Одессе, но я был в Одессе там проездом. Но я вообще-то ехал в село Васильевка или Васильевка. Вот это село такое есть. Там 4000 человек живут. Не очень большое село, правда ли? Давайте, наверное, пока я рассказывал вам, мы дадим пожертвование Богу. Господи, в имя Иисуса, поднимите ваши жертвы Богу. Если у вас есть пожертвование, у вас есть десятины, давайте поднимем его к Богу, будем благодарить Его за возможность жертвовать Ему. Аллилуйя. Господи, в имя Иисуса, мы поднимаем эти жертвы, благодарение, жертвы, пожертвования и десятины. То, что Ты даешь нам, мы хотим говорить Тебе, что спасибо, что Ты даешь нам возможность жертвовать Тебе, благодарить Тебя и служить Тебе вот этими жертвами. Мы просим, Господь, освети их, используй их во славу Твою, чтобы утвердились наши дела в Тебе, и чтобы сила и крепость Твоя действовала в нашу жизнь, чтобы через них мы могли еще прославить Твое имя побольше. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал Аминь. Слава Богу. Пока я буду рассказывать, вам буду проходить с ящиком. Вот, мы были в это село Васильевка. И очень интересно, что люди не ожидают, что пастор Sunday туда приедет в это село. Люди думают, что пастор Sunday ездит только в большие церкви, большие города, миллионные города. Поэтому наши церкви в Одессе, у нас там 3 церкви, которые с нами сотрудничают, 3 как бы дочерние церкви. Они не могли поверить, что пастор Sunday проезжает мимо Одессу, где они хотели снять дворец спорта, по-моему, на 5000 или на сколько там. И они хотели меня пригласить на 2 года, они меня уже никак не могли уловить, потому что расписание занято. И тут пастор Sunday отменяет поездку в Тайвань. Тайвань — это часть Китая. И едет в Васильевку. Вообще, они вообще пришли на вокзале, встретить, они говорят, не, все равно не будет, потому что не может быть. И вдруг пастор Sunday выходит из поезда. Вы едете в это село, да? А где вообще это село? Не знаем. Слава Господу. Я так благодарен Богу, что я ездил все равно. На 2 дня Бог сделал это село столица Одесской области. Почему? Потому что со всей области люди приехали в это село. Совсем. Все большие князья, большие пастыря Одессы поприезжали. Именно в село, где они даже не знали, где находится, в их области, до того. И в этом месте только 4,5 человек живет. Это, если просчитать, сколько раз наша церковь больше, чем этого села. Сколько людей в нашей церкви, наверное, раз за сколько, 4 или 5
Bože Shem, все население, всего населения села. И мы приехали, эти люди так обрадовались. Вы знаете, в Солах есть такие церкви, которые были, эта церковь была основана, когда мне было 2 года. Была основана эта церковь. Это была старая пятидесятническая церковь, которая сейчас начали слушать наши проповеди и решили перейти в свободное служение. Вы знаете, почти во всех Солах, по крайней мере в больших Солах Украины есть такие группки, такие маленькие, пятидесятнические церкви или баптистские церкви, да? Они используют платки, вот, они часто плачут и сокрушаются. Но это их манеры служения такие. То они похожи на наши вообще. Но тут начали доходить до этого село, наши кассеты, и наши видео, и наши аудио, начали доходить аж до Васильевки. И люди начали играть его прямо на улице, на базаре, кассеты, мои проповеди и так далее. И люди начали каяться. И когда я начинаю говорить о том, что Бог исцеляет кого-то там, эти люди из села начали положить руку на себе, на голову, на печенку, на ногу. И Бог начинает исцелять неверующих людей прямо на улице этого села. И после того, как этого всего произошло, они приехали сюда и сказали, что вот такие мы хотим быть церковь, мы хотим быть так, мы хотим перестроиться и стать вот такой харизматической церкви. И они пытались меня пригласить к ним, я сказал, у меня очень занятый график, но слава Богу, у них была очень крепкая вера тоже. Они настаивали, пастор, кому уже 65 лет, приехал сам сюда. И они меня уговорили, умоляли, и самое главное, молились Богу. И со временем Бог мне сам сказал, что надо ехать. И я поехал туда. И я не жалею абсолютно. Очень интересная поездка, очень интересная церковь. Церковь, они такую огромную работу сделали. Если 4000 человек в церкви, 4000 человек в городе, то в этой церкви, это не просто группа людей маленькие, которые плачут в угле. Там эта церковь доросла до 600 человек. 600 человек в городе 4000, это какой процент? Кто скажет? Это где-то 12%, правда? Посмотрите, если у нас будет 12% населения Киева идти в церковь, это пробуждение до предела, правда ли? Вообще-то в любом обществе, если 10% населения активно возрождены и ходят в церковь, это считается уже пробуждение. Если 10% ходят. 10% населения Киева, это сколько будет? 400 тысяч? Ну, 300, 400. Представьте себе, что у нас 300 тысяч или 400 тысяч человек, членов церкви, которые ходят сюда, активные члены церкви. Разве Украина не будет спасена после того? И вы знаете, у нас будет этого. У нас будет. Но это будет не через наши бездействия, но через наши активные действия. Мы со следующего года меняем все структуры церкви опять. Мы будем очень сильно учить о необходимости служить в любви друг другу, о необходимости помочь друг другу. И мы через любовь завоюем эту страну. Аминь. И мы будем набирать наши группы, мы будем помогать людям находить выходы из тупиковой ситуации жизненной. Мы будем через группы 12 просто умножать Божью жизнь, Божью любовь. И 10% населения, когда ходит в церковь, это большой прорыв, я вам скажу. Аминь. Но когда я был там на этой неделе, там было не 10%. Там было, наверное, минимум 1000 человек. 1000 человек. Или 1200. Если 1000 человек было в городе, где 4000, это какой процент? Стоило было ехать туда или не стоит ехать туда? Аминь. И столько чудес, это просто невероятно, столько чудес Божьих.
Bog tvaril в этом месте. За один день, буквально я был там только один день, и столько Божьей милости было проявлено. Это просто здорово, чудесно. Слава Господу. И я быстренько в самолет, и уже здесь опять. Аллилуйя. Слава Господу. Но вы все имеете соло ваши. Вы все имеете, откуда родом ваши предки. Мама, папа, дедушка, бабушки. Дедушки, бабушки. И было бы неплохо вам всем ходить иногда, хотя бы раз в месяц, ездить по вашим солам. Соли гибнут и соли жаждут. Соли ждут Евангелия Иисуса Христа. И только мы, кому Бог уже открыл глаза здесь, в Киеве, можем принести им ответ там, где они находятся. Мы знаем, как Он спас нас. Мы знаем, какая сила избавила нас. И мы знаем, что это Иисус. Он только единственная сила, которая может помочь глубине Украины. И глубина Украины, она плачет. Она плачет. Она кровоточит. Украина внутри кровоточит. Потому что Украина это не Киев. Украина это не... А чего вы ее беспокоите, ребята? Вы слишком уже порядок. Алло? Оставьте, что вы... Кто их учит порядок такой, чтобы побеспокоить человека, который лежит и наслаждается Духом Святым? Она говорит, оставьте меня, а ее все равно насильно хотят. Церковь свободное место. То вас передайте вашим, это самое. Так, значит, мы должны проснуться, друзья, и вернуться домой, и задуматься не только о себе. Это опять эгоизм. Эгоизм – это прямая противоположность любви. Эгоизм – это когда мы ищем только то, что делает благо нам лично, мне. Мне, я, мне и мое. Это то, что мне, лишь бы самому выжить сначала, лишь бы самому прорваться, лишь бы мне было хорошо, мне сначала. Но Евангелие Иисуса, она наоборот, она побеждает эгоизм любовью. И она говорит, поставьте других раньше себя, поставьте других прежде себя, заботьте о других, внимание к другим, любовь к другим, забота о других. Он говорит, поставьте это прежде. Он говорит, поставьте интерес других раньше себя, своих. И мы думаем, что это не мудро, правда? Это не похоже на мудрое решение. Но на самом деле именно это вот и спасет мир. Именно это вот и спасет нас. Потому что когда мы начинаем заниматься другими вопросами других людей, вот это как раз позволяет Богу заняться нами. Если мы начинаем уделять внимание другим людям, проблемам их, Бог начинает уделять внимание нашим проблемам. За операторами, девушка и парни, которые разговариваете. Сколько вам учиться вечно в церковь ходить, и все равно никогда не дойдет до вас, что слушать надо, а не разговаривать, устраивать свое собрание. Итак, давайте задумаемся о наших селах, давайте задумаемся о наших деревнях, откуда мы приехали. Давайте вспомним о наших местах рождения наших предков и отцов. И если мы можем даже газеты приносить, или Евангелие приносить, или просто свидетельствовать о том, что мы видим, что наши глаза видят, и что мы переживаем здесь в Киеве. Или даже, если вы хотите, вы можете собрать команду людей отсюда и ездить с командой людей и обойти все село. И для них они хотят слушать что-то новое, потому что в селах они живут теми же самыми постоянно. Вот сын Романович напился, батька Андреевич запил, матушка поломал спину на огороде. Кто-то там, вот только такие вести в селах есть. Там ничего нового нету. А когда человек приезжает с города, это герой. И они хотят слушать новости, свежие новости из города. Поэтому вы можете стать героем сразу для Иисуса и сделать Иисуса еще большим героем, принести избавление, освобождение и помощь людям. Это серьезная нужда. Люди запиваются в селах, люди пропадают в селах.
Но мы с вами имеем ключ к освобождению глубины Украины. Кто-нибудь со мной согласен или нет? Представьте себе, потому что один человек, пастор, я сказал, как вы смогли сделать, чтобы 12% села пришло к вам в церковь? А он говорит, когда я был молодым человеком, я собирал молодежь, и мы по 2, по 3 человека разбивали себе по домам, по огородам людей, и мы выкопали огороды людям. Мы копали огород людям, сельчанам. Мы просто говорим, мы верующие, мы вас любим не только в слова. Говорят, что в селах нельзя проповедовать словами. В селах нужно только проповедовать делами. И что они делали? Они помогали людям сажать картошку. Они помогали, они сами делали. Помогали все, и потом все бежали в эту церковь. 10% села побежали. И я говорю, слушай, это не только в селах, это тоже в городе. Мы, друзья, хотим жить и быть верующими в Бога только теоретически. А это беда. Вера в Бога – это не теория, это настоящая практическая жизнь. Поэтому давайте начнем заботиться друг о друге. Давайте начнем проявлять внимание, заботу о близком. Это самая высшая заповедь, которая только есть. Заботиться о ближнем, любить ближнего, как самого себя. Поэтому у нас группа 12. Это не просто очередная структура церкви. Нет, это мы хотим передавать жизнь, которая у меня есть, хотя бы оптимальным количеством человек. 12 человек. Может быть 2 пока, может быть 3 пока, может быть 4 пока. Но психология и социология доказывают, что оптимальная группа это 12 человек. Иисус сам это доказал. Мы следуем за Иисусом. Мы хотим быть как Иисус. Он набирал учеников. И мы хотим набирать, помогать людям найти и видеть этот свет, который мы выбрали. Мы хотим жить, чтобы наша христианская жизнь не была только теоретическая, чтобы она была практическая. И через нее, через эту группу 12, хотим передавать жизнь людям. Поэтому наша христианская жизнь должна быть не только в устах, в словах, здесь помещение церкви, а через наше внимание, через наши заботы. Не просто сказать, вы только что пришли, да, хорошо, заполните анкету, хорошо, побежал. Когда мы встретимся в следующий раз, позвоните мне, я вам позвоню, вы мне позвоните, и пропал. Это несерьезно абсолютно. Забота должна быть действительно искренняя от сердца, чтобы люди поняли, что да, мы действительно любим их и заботимся о них. Если у вас какие-то болезни в теле, положите руку на себя. Если у вас проблемы со зрением, положите руку на себя. Мужчины здесь находятся, у вас проблемы по мозгу, положите руку на себя. Если семья здесь, вы не можете иметь ребенка, положите руку на себя, пожалуйста. Если у вас какие-то проблемы, неустройства в жизни, в семье, на работе, говорите с Господом своими словами сейчас. Господь, в имя Иисуса, мы запрещаем всякое дело дьявола на этом месте. Мы разрушаем сотворение ада. Мы искореняем всякой работы дьявола, властью и силой, могуществом Бога. Мы утверждаем жизнь в это утробу, в эти все места тела и организмы тела, где была болезнь. Будьте исцелены, освобождены. Оживляйтесь властью и силой Бога во имя Иисуса Христа. Дух Святой, носись над людьми, прикоснись к ним, оживляй их, подними их и яви Твою милость над ними во имя Иисуса Христа. Аминь. Если вы здесь первый раз в нашей церкви сегодня, вы еще не покаялись, вы еще не знаете этого Иисуса. Потому все то, что здесь происходило сегодня, вы думаете, что люди шокнулись, да? Нет, мы не шокнулись. Мы очень на месте. Очень на месте.
Это потому что мы кое-что знаем, которое вам еще не открыто, которое вы еще не знаете. Мы знаем, что Иисус, Он достоин хвалы. И мы знаем, что если мы Его не прославим сейчас, мы другого кого-то прославим. Поэтому некоторые люди прославляют, чего хотят, что хотят. И они становятся рабами дела рук человеческих, вместо того, чтобы они стали сынами Божьими. Но мы дети Бога, и мы трезвой головой славим Его. Благодарим за здоровье, за жизнь, за семьи здоровье, за трезвую жизнь, за беззаботную жизнь, за освобождение от грехов. Мы просто счастливы. Вы заметили, что мы радуемся без этого дела? Трезвой головой. Потому что Иисус, Он образовал фонтан наши сердца. Фонтан радости. Фонтан Божьей радости. Поэтому мы излучаемся жизнью, чтобы эта жизнь дотронулась до вас, помогла вам, стерла слезы с ваших глаз, укрепила вас в вашей немощи, исцелил вас от рака, чтобы вы также могли танцевать и радоваться, как мы. Поэтому все, кто здесь первый раз сегодня, может быть, не первый раз, может быть, вы отошли от Бога, может быть, вы были здесь несколько раз раньше, но вы не знаете по сути дела Иисуса лично. Вы еще не покаялись в ваших грехах. Вы еще не склонили душу и сердце перед Ним. Вам дается шанс сегодня. Буду считать до 3. Кто не успеет, тот опоздал. Кто опоздает, тот не успел. Поэтому все, кто хотят покаяться в своих грехах, познакомиться с Иисусом и принять Его в душу. Быстренько. Раз. Поднимите свои руки. Сейчас там, где вы находитесь. Я не вижу руку. Раз. Все, кто первый раз тоже, ради вас видеть, ради вас видеть, ради вас видеть, ради вас видеть. Где руки? Ради вас видеть, ради вас видеть. Где руки? Ради вас видеть. А? Помашите, чтобы я видел. Так, ради вас видеть, ради вас видеть, ради вас видеть. Так. Встаньте все, пожалуйста, ребята, встаньте все и приходите сюда ко мне, мы будем за вас молиться. Встаньте все, со всеми вещами. Возьмите ваши сумки, возьмите мою сумку, чтобы никто не украл. Бывает, какие-то жулики посещают нас иногда. Поэтому возьмите свои сумки и все сюда ко мне идите. Да. Идите. Раз, 2, 3, бегом. Аплодисменты Иисусу за них. Пройдите сюда. Все, кто первый раз. Все, кто первый раз. Ради вас видеть, ребята. Ради вас видеть, ребята. Ради вас видеть, ребята. Ради вас видеть, ребята. Ради вас видеть. Колоссянам 1 глава. Мы будем читать с 29 стиха. Я вижу из Голландии у нас друзья, да? Вис или Вос, как его зовут. Ради вас видеть с женой. Встаньте, поприветствуем наших друзей из Голландии. Как ваши дела? Как вы доехали? Are you great? How did you arrive? You arrived safely? You arrived safely? When did you arrive? Yesterday? Welcome. How is Holland? How is Berea, Amsterdam? Very good. Missing us. Говорят, как там Берия, Амстердам. Говорят, очень хорошо. Скучают, говорят, за нас, за нами. We will be in Berea, Amsterdam next year. I'll be in Holland next year, preaching in October, in March. How was Pastor Sophia? Were you there when she was there? Did you attend the services of Pastor Sophia? No, you couldn't make it. Okay, no problem. Pastor Sophia как раз сейчас в Голландии, она должна сегодня или завтра приехать. Колоссянам 1 глава 29 стих. Колоссянам 1 глава 29 стих. Какой у нас месяц? Божьей крепости. Люди, все, чтобы у вас не беспокоило, чтобы у вас не было, чтобы вас не мучило в жизни. Слушайте, друзья, у Бога есть достаточная сила и крепости, чтобы справиться с этой ситуацией, с этой проблемой. Hello.
Может быть, что-то стоит перед тобой сейчас, которое выглядит как невозможное. Гора, страшная беда, нерешимая проблема. Неважно, какая она, какая это ситуация, какое это положение, какое это обстоятельство. Друзья, есть у нашего Бога достаточная сила. Он сильный Бог, Он крепкий воин, Он могущественный Спаситель. И у Него хватает эта сила, чтобы справиться с твоей проблемой, чтобы справиться с твоим вызовом. Скажи кому-то рядом с тобой, у Бога хватит силы, чтобы решить твою проблему. Что-то неубедительно вы это говорите. Скажите это, как будто вы верите в это. Это женщина, у кого проблема по-женски, у Бога хватит силы, чтобы решить вашу проблему. Это мужчина, у кого проблема яичники, у Бога хватит силы, чтобы решить твою проблему. У Бога хватит силы, чтобы решить все вопросы с работой, которые у вас есть. У Бога хватит силы, чтобы решить проблемы зависимости в вашей семье. У Бога хватит силы, чтобы решить все вопросы с неустройством вашей жизни. Колоссянам 1 глава 29 стих. Павел пишет: для чего я и тружусь, и подвязаюсь силою Его, действующей во мне могущественно. Он трудится для Бога. Если мы прочтем 28 стих, мы поймем, о чем он говорит дальше. Которого мы проповедуем, то есть Христа, которого мы проповедуем, разумляя всякого человека, 28 стих, и научая всякой премудрости, чтобы представить всякого человека совершенным во Христе Иисусе. То есть он трудится и говорит, что я тружусь, я учу, я разумляю всякого человека, чтобы они могли быть совершенными во Христе Иисусе. Скажи, это возможно быть совершенным в Боге? И говорит, для этого, для чего я и тружусь, и подвязаюсь. Павел говорит нам о том, что он трудится и подвязается. В принципе, наша вся жизнь должна быть жизнь труда, подвязания, служения. Для чего я и тружусь. То есть он не лентяй, он трудоголик, он труженик, он деятель. Он говорит, он не деятель, он делатель, извините. Он говорит, я тружусь, я работаю, я тружусь, подвязаюсь. Если считать это слово еще раз, кое-кого из нас будет стыдно. Кое-кому из нас будет стыдно. Потому что мы не похожи на Павла. Мы не похожи на Иисуса. Мы не есть труженики. Мы не есть делателями. Мы не умеем работать. Мы делаем все лишь бы. Еле-еле. Ну, лишь бы. Ну, средним. Ну, не хуже все. Ну, где-то там в середине, чтобы потеряться в толпе. Чтобы люди не заметили нас, что мы хуже кого-то или... Ну, где-то просто в серединке. Не впереди, не последний. Но люди, которые труженики, они так не думают. Они выкладываются 100%, да. Выкладываются
Все силы вкладывал в то, чем они занимаются. Они выкладываются. Они не смотрят на то, что кто-то скажет, как кто-то подумает о них. Они выкладываются. Они видят проблему, они видят обстоятельства, они знают, что это нужно решать, эту проблему нужно решать, эту ситуацию нужно разрешать. Они отдаются полностью, они выкладываются. Подвязаются. Человек, который подвязается, он не сдается, он не устает, он не разочаруется, он не бросает на половину, он не устает, он не позволяет себе уставать, он подвязается, пока он не достигнет цели. Вот, Павел был таким человеком. Какой ты за человек? Умеем ли мы трудиться вообще-то, по сути дела? Трудимся ли мы вообще? Я вижу человека сейчас, который должен, либо вам была назначена операция, и вы должны пройти операцию, либо, это связано либо по-женски или что такое. И либо вы только что прошли операцию, я четко не могу уявить себе. Либо вы должны пройти операцию, либо вы только что прошли операцию, но все равно у вас тяжелое состояние. И именем Иисуса мы постановляем вам исцеление, восстановление во имя Иисуса Христа. Положите руку на себя и просто принимайте от Господа все, что вам нужно. А также проблема в груди, просто примите ваше исцеление сейчас. Именем Иисуса. Положите руку на себя и просто высасывайте эту благодать, исцелительную благодать Божия. И принимайте вашу крепость. Он говорит, для чего? Для того, чтобы уразуметь всех, для того, чтобы научить всех. Для этого я тружусь, я подвязаюсь. Вот для чего ты трудишься и подвязаешься? Или ты вообще не трудишься? Вот я знаю, для чего я живу. Не просто живу, сплю и просыпаюсь. Я подвязаюсь. Слушай, я хочу истратиться для Христа. Я вижу, что я истрачиваю сейчас. Когда мне было 10 лет тому назад, 5 лет тому назад, я никогда не чувствовал свою плоть. Теперь мне 35 лет, я начинаю его чувствовать чуть-чуть. После пару перелетов через океан, я начинаю чувствовать, что оказывается у меня тело есть. И она может уставать. Потому что у меня много нагрузков вот такие. Но мне это устраивает. Конечно, надо чуть-чуть пощадить, чтобы подольше жила. Но ничего. Но нужно, я живу для чего? Я не просто живу, я тружусь для чего? Я хочу истратиться полностью. Истратиться для того, чтобы его слава наполнила весь мир, мое поколение. Я хочу потрясти мир, планету при моей жизни. Я не ответственный за прошлое поколение. Предыдущее поколение я тогда не жил, это не было, я не мог ничего поделать об этом. Я не ответственный за поколение через 1000 лет, или через 100 лет, или через 50 лет. Я уже умру в это время. Я ответственный за вот это нынешнее поколение. Я езжу повсюду, болтаю туда-сюда, мотаюсь туда-сюда, кричу везде. Поднимаю, учу людей, толкаю их, ставлю людей на служение, посылаю миссионеров. Что угодно, чтобы повлиять от как-то на это поколение до смерти. То, что я сейчас делаю, это всего лишь фундамент, это ничего. Я строю фундамент. Вы думаете, что сейчас у нас какое-то влияние? Вы думаете, сейчас у нас какой-то результат? Это ерунда, сравнение с то, что я вижу. Я вижу миллионы. На сегодняшний день наша церковь существует 8 лет. Эта церковь уже изменила, по крайней мере, 1 миллион человек. Жизни миллиона человека. По крайней мере, как минимум. Это люди, которые уже покаялись, заполнили анкеты в этой церкви. 1 миллион. Это не считая другие страны. Это как начало. Это еще ничего. Мы еще не начали.
По крайней мере, я так себе по себе чувствую. Я еще не начал. Бог должен нам помочь. По-настоящему. Для чего я тружусь? Я знаю, для чего я тружусь. Вот для чего ты трудишься? Ты вообще трудишься или вообще нет? Вот, или ты просто живешь и существуешь, и все. Павел и апостолы, они жили для чего-то. Это так классно, когда ты знаешь, для чего ты живешь. Это так здорово, когда ты знаешь, ты не просто существуешь. Это так здорово, когда ты можешь трудиться для цели, ради которой ты живешь. Когда ты можешь подвязаться ради этой цели. Для чего ты трудишься, или ты вообще не трудишься. Для чего ты подвязаешься, или ты вообще не подвязаешься. Если ты бизнесмен, ты зарабатываешь деньги, для чего ты зарабатываешь деньги? Если я бизнесмен, я бы зарабатывал деньги для Царства Божьего. Ради того, чтобы народ, допустим, Китая, Арабы, американцы склонили колени перед Господом. Я тружусь, чтобы вот земля увидела царя, царей, грядущего царя. Иисус говорит, накопите себе сокровища на небе. Так что я зарабатываю деньги для того, чтобы сокровище Божье накопилось там, где не будет ни рва, ни молния и так далее. Мужчина, у кого мужской полезен, положите руку на себя. Именем Иисуса. Мы аннулируем эту болезнь сейчас. Постановляем вам исцеление и освобождение. Будьте исцелены. Трудишься ли ты вообще для чего-то на этом свете, в этом свете? Послушайте меня. Для чего ты трудишься и подвязаешься? Ответьте мне на этот вопрос. Все. Я хочу, чтобы вы ответили для себя, для чего я тружусь и подвязаюсь. Не просто идеал, не просто какой-то фантазии какой-то придумать. Ответ! Я вам даю 2 секунды. Каждый. Закройте глаза все. Трудишься ли ты для чего-то на этом свете? Подвязайся ли ты для чего-то в этом свете? Для чего ты живешь? Для чего ты трудишься, существуешь? Для чего? Есть ли что-то конкретное, на которое ты можешь указать, которое ты можешь подчеркнуть, что вот для этого я подвязаюсь? Жду ваш ответ. Я хочу, чтобы вы ответили для себя. Не вслух. Я живу конкретно вот для чего. Бедно человеку, который думает, что он живет для ребенка или для детей. Бедно человеку, который думает, что он живет для нации, для страны. Абстрактно так. Бедно человеку, который думает, что я живу для семьи. Бедно человеку, который думает, я живу для работы. Бедный ты человек. Бедный ты человек. О, отдай твою жизнь! Самой вещи ценности, которые есть. Отдай твою жизнь тому человеку, который отдал свою жизнь за тебя однажды. О, отдай жизнь тому, кому стоит отдать жизнь. Для чего стоит жить? Ради кого стоит сращиваться, подвязаться и трудиться. Отдай твою жизнь ради царя царей, Христа из Галилея, который умер на весь мир и который светит сейчас в твоем сердце и который хочет оживить жизнь всех на планете. Но это должно быть выражено в чем-то конкретно. Не просто абстрактно, вот я живу для Царства Божьего. Ну, все это говорят. Но конкретно в чем? Допустим, кто-то скажет, я живу и тружусь для того, чтобы помочь этой церкви исполнить видение, которое Господь ему дал. Допустим, кто-то скажет, я живу конкретно, чтобы Богуслав или какой-то город, Черкасы, полностью был наполнен Евангелием Христа.
Допустим, кто-то скажет, я живу для того, чтобы укрепить руки моего апостола, моего пастора. Я верю в это видение. Кто-то говорит, я живу, чтобы молодежь все познали истину. Кто-то скажет, я живу, чтобы избавить женщин и девушек от пасты дьявола и так далее, разрушения мира. Кто-то говорит, я живу для того, чтобы через телевидение или через радио возвещать Евангелие. Кто-то скажет, я живу для того, чтобы через хвалу и поклонение и музыку привести нацию и народов на колени перед Христом. Ты живешь ради чего-то или нет? Или ты только существуешь, чтобы зарабатывать копейки и умереть в конце концов? Что это тебе даст? Кушать, жить, умереть, спать, просыпаться, и ложиться спать, и стареть, ты еще не успеешь стареть, когда ты уже все седой есть. Ты думаешь, что у тебя еще есть время? Это ты так думаешь. Но помните, друзья, Бог спросит у каждого из нас, я тебе дал жизнь, что ты с ней сделал. Я тебе дал силу, что ты с ней сделал. Я тебе дал крепость, что ты с ней сделал. Ты истрачил все зря. Как ты избежишь суда? Пускай это не будет наши с вами приговоры. Дай Бог, чтобы мы ожились, пока не поздно. Дай Бог, чтобы мы уразумели, пока есть время и возможность для каждого из нас. Однако Павел, он мой герой, я так его люблю. Ты не можешь считать послания апостолов, особенно Павла, чтобы не влюбиться в них. Эти люди жили для высоких вещей. Класс. Они не жили для пустяки. Они не жили для ничтожества. Ама. Была цена на их жизнь. Была цена на жизнь их. Высокая цена. Они ценили свою жизнь и жили достоинственно. Достоинство высокое у них было. О, Боже мой. Нельзя не влюбляться в них. Они не жили эгоцентричной жизнью. Они разделили и разграничивали четко, что значит низкая жизнь и высокая жизнь. Они выбрали высокую жизнь. Они сказали, что у нас высокое призвание. Мы не усмиримся с нищеской жизнью, жизнью внизу, жизнью, которая топтание находится, просто жизнь животного. Нет, они выбрали Божьей жизни. О, Год. Помоги нам, Боже. Есть три вида жизни. Есть жизнь животного, когда человек просто живет на уровне инстинкта, удовлетворяет только свою плоть. Мне хочется пить, мне хочется заниматься сексом, мне хочется курить, мне хочется гулять, и все, человек гниется на этом. Гниешь. Тебя забивает история. И в земле забивает, что ты когда-то ходил по ней. Есть другая жизнь. Когда человек живет человеческой жизнью, это душевная жизнь. О, я мама, я живу ради своего мужа. А потом 50 лет это муж потом бросает все и находит себя молодую свою дочерь, ровесника. И мама все разбитая сердце, депрессия, плачет всю жизнь, все, жизнь закончена на это. Alright? Человеческая, душевная жизнь. Когда человек говорит, о, я живу, чтобы зарабатывать деньги, он сейчас быть крутым, гордость житейская. Человеческая жизнь. О, я живу, чтобы рожать детей, воспитывать. Это романса, как можно считать такие, романса. Романтический мечты. Сказка. Вы читали сказку в детстве? Не живем ради таких вещей. Это просто прибавлено нам.
это Божье благословение нам, чтобы мы могли более счастливо исполнить те высокие предназначения, которые ради чего Он сотворил и создал нас, в общем-то. Не ради них мы живем. Это всего лишь прибавка к жизни. Это всего лишь, ну, как вам сказать, средства, которые, чтобы просто Божье благословение, для того, чтобы наша жизнь имела какие-то, не только черные полоса, чтобы была приятная жизнь, чтобы была удобная жизнь, чтобы нам было, легко, как? Украшение жизни. Но не ради этого мы живем. Начинаем жить ради вещей, все. Ты теряешь саму суть жизни. И вещи это начнут господствовать над тобой. Ты становишься рабами этих вещей. И смысл жизни теряется. Разве это непонятно, друзья? Сколько из нас уже это прошли, мы уже имеем 40 лет, некоторые из нас сидят, уже имеем 50 лет, нам же уже не по 8 лет, и 10, и 18 даже, когда ничего вообще непонятно, ты просто живешь, ты думаешь, что все только в сказке, как в Робин Гуде все написано, да? Или какая сказка там, или принцесса, как это называется? На горошек? Да, на горошек, да. Это не жизнь. Третья вид жизни, это Божья жизнь. Когда ты знаешь, что ты сам от Бога взят. И эта жизнь твоя, это счастье Бога, которая была поставлена в тебе, чтобы ты мог воплотить Бога прославить, чтобы ты мог явить эту жизнь Божью, чтобы ты мог Бога прославить, чтобы ты мог, это жизнь Божья, когда ты знаешь, что это от Бога я взят, и к Богу я иду. Это от, дух я, и к Богу я возвращаюсь. То есть, чтобы ты мог знать, что я теперь, моя жизнь, моя смысл все, сейчас, чтобы жить для Него. И ради этого, это жизнь Божья, это самая высокая уровень жизни. Когда ты живешь, чтобы осчастливить всех. Когда ты живешь, чтобы распространять Божья благодать, любовь. Когда ты получаешь удовлетворение от того, что ты делаешь Богу добро и людям приятно. Когда ты приносишь жизнь другим. Когда ты стираешь слезы других, когда другие проблемы других людей, беды чужих людей становятся твоими бедами, твоими проблемами. Когда ты берешь за них ответственность, когда ты сеешь себя, ты отдаешь себя другим, и это счастье, и это радость, и это удовлетворение. Когда ты не жалеешь об этом, когда ты не скрежишь зубами, что ты кому-то помогаешь, и тебя никто не благодарит, и ты все равно никто не говорит спасибо. А когда ты это делаешь, это счастье, это радость, это твоя жизнь, это кайф для тебя. Когда ты наоборот сядешь самого себя на посту, 10 дней ты не кушаешь, 20 дней, 21 дней, 40 дней ты не кушаешь, ты постишься, ты уничижаешь свою плоть, ты молишься Богу, ты ради того, чтобы другим было приятно, чтобы Бог мог через тебя теж, чтобы Он мог через тебя помочь другим, поднимать других. Когда ты уничижаешься, чтобы других могли подниматься. Когда ты уничижаешь свою плоть, чтобы через твою плоть Бог мог насытиться. Когда ты сокрушаешь себя, чтобы через это, чтобы слава Божья могла через себя достать и достигнуть других. Когда ты трудишься, когда ты подвязаешься, когда ты мотаешься туда, когда ты бегаешь, чтобы только принести надежду, радость, улыбку, мир, праведность, святость кому-то, чтобы кому-то стало ближе к славе Божьей небесным, чтобы чье-то имя было записано в книге жизни. Чтобы кто-то был избавлен от пути в ад, и чтобы кто-то был утвержден в Царстве Божьем. Когда ты знаешь, это благодаря тебе, благодаря твою жизнь, это человек, эти жизни, эти души спасены и утверждены на небе. Когда ты знаешь, у вас всегда есть два выбора. When your wife looks at you, ты знаешь, что ты идешь в жизни, в
лишь твоей жизни, ты идешь к Отцу, чтобы получить твои награды. Когда смерть это уже не трагедия для тебя, когда смерть это уже не какой-то ущерб, ты знаешь, что ты идешь, чтобы видеть того, кто отдаст жизнь за тебя, кто возлюбил тебя, для кого ты подвязался, для кого ты трудился. О, ни с чем не сравнится с жизнью, которая отдана Богу. Вот Павел знал, за что он жил. Для чего же я тружусь? Трудиться вообще ли ты? Многие из нас заставят нас трудиться, это вообще уже проблема. Мы даже не умеем трудиться. Коммунисты разрушили нас. Лишь бы займись работой, ходи на работу. Ну, ты же получаешь зарплату, ты отмечаешься как-то там. Ну, ты получаешь зарплату, ну, все равно зарплату, но это все равно не хватает. Мы не ради работы трудимся. Мы не ради станка трудимся. Мы не ради начальства трудимся. Мы трудимся ради той жизни высокой, ради чего мы были искупленными. Многие из нас потеряли вкус труда, потеряли сладости от подвязания Бога. Для чего я тружусь? Честно говоря, вы можете ли ответить положительно на это заявление, что да, я действительно тружусь, я выкладываюсь для Бога. Я живу, моя жизнь, это полный труд, это выкладывание. Это все, я выхожу себя, я все, тружусь. Или мы живем нищенскую, животную жизнь, или душевную, человеческую, или высокую, Божью жизнь. Павел, он жил вот такую жизнь. Постоянно я читал Библию, я получал вызов. Я не знаю, как вы читаете Библию. Каждый раз, когда я читал жизнь Иисуса, я говорю, Боже мой, сколько мне еще надо до него тянуться. Читал жизнь Павла, Петра, говорю, Боже мой. Я получал вызов постоянно, говорю, Боже мой. Мне еще далеко от них, Боже мой. Как мне нужно протянуться еще, Боже мой, помоги мне. Уподобился этими людьми. Быть достойными ими. Для чего и я тружусь и подвязаюсь. Однако, когда ты знаешь, что ты трудишься и подвязаешься, приходят моменты, когда ты начинаешь понимать, что работу, которую нужно делать, труд, который нужно выполнить, она намного больше, чем твои возможности. Ты начинаешь понимать, что, слушай, потребности мира, сколько людей нужно спасать. Ты начинаешь просто осознать, что, Боже мой, я слаб, я, наверное, сам не справлюсь. Я одному просто у меня нету сил, у меня нету ресурсов, у меня нету денег достаточно, у меня нету людей, у меня нету, о Боже мой, у меня нету власти, у меня нету доступа, у меня нету просто все, что нужно, чтобы все это сделать. Боже мой, но я хочу. Мы приходим к тому месту, когда мы понимаем, что надо, но не чем. Тогда мы приходим к тому моменту, который пришел Павел. И Павел говорит, для чего я и тружусь, и подвязаюсь. И он добавляет, силою его. Силою его. Кто-нибудь скажите все, силою его. То есть просто мы доходим до места, когда мы начинаем понимать, моя сила вообще-то. Сам далеко не пойду. Вот почему мы начинаем остановиться, говорю, Господь, все, я полагаюсь на Тебя. Вот почему мы начинаем видеть необходимость в том, что надо поститься. Я не хочу кушать, мне нужна сила от Него. Я не хочу просто
но пить, я не хочу расслабиться, мне нужно, я не могу, мне нужно работать. Вот работа должна быть сделана, а у меня не хватает ни силы, ничего, ни возможности, ни средства. Почему мы начинаем объявлять пост? Мне нужна благодать, мне нужна сила. Вот благодать как раз это то, когда наша сила, наши возможности закончились, и мы видим, что нужно еще что-то делать. Благодать это то, что когда наши возможности заканчиваются, это то, что подключает нас к Его безграничной силе, бесконечной силе. Это Его благодать. Когда мы переходим с уровня уже не могу, уже все, падаю. Когда мы смираемся перед Ним и говорим: Господь, я вижу, что нужно делать. Я не могу уступить. Назад некуда идти. Но у меня нет сил. И мы сокрушаемся перед Ним. Господи, укрепи меня. Господи, сокруши меня. Господи, помоги мне. Дай мне силу. Господи, я не могу. Господь, действуй через меня. Что-нибудь делать. И тогда мы видим, что слушай. Он сверхъестественно, когда мы начинаем полагаться на Его силу, Он сверхъестественно начинает давать сверхсилы, начинает открывать такие глубины, такие источники у нас. Он сверхсилы, сверхъестественно начинает даже открывать новые возможности, источники. Он начинает подводить к нам наш путь. Людей, которые сильнее нас, людей, которые могут помочь нам, людей, которые могут содействовать нас. Но пока мы не помолимся, пока мы не пробьемся перед Ним, пока мы не положимся на Него, благодать Его, мы в силе, но обнаружить этот источник Его силы и благодати, который в нас закрыта. Хорошо трудиться, но лучше получается труд, когда мы это трудимся Его силою. Силою Его. Очень важно, друзья, чтобы мы смогли, чтобы мы умели переключаться от наших сил, от нашей возможности к Его силе. Чтобы мы постоянно умели практиковать это. Как не переключаться, когда уже все, я не вижу, все двери закрыты. Нету никаких возможностей. Ну, не могу все. То я не получается все. Я уже все сделал. Вот в это время как раз момент и как раз время, когда нужно начинать говорить: все, Господь, только Ты. Как мы это делаем? Начинать искать лицо Его. Через молитву. Вот почему нужно, в этот момент как раз нужно пойти в интенсивный период молитвы. Когда мы молимся по 6 часов, по 4 часа, по ночные молитвы делаем постоянно. Когда мы ищем Его лицо, чтобы открылось в нас источники Его. Объявляем постимся, ищем лицо Бога. Мы уничтожаем свою плоть, показывая Богу, что: Господь, я не могу, все, я устал, я не могу. Допустим, я хочу жить правильно, я хочу жить святую жизнь. А у меня это начальник на работе, просто домогает. Не могу больше. Именно тогда мы начинаем сокрушаться перед Богом, ищем Его лицо, постимся и говорим: Господь, все, уже не могу, только Ты можешь. И когда мы начинаем полагаться на Него, молиться, поститься и так далее, Он открывает какой-то источник, который нам даже не видно и не догадано. Мы даже не могли вообще думать, откуда могла прийти такая сила. И Он либо сверхъестественно смиряет сердце этого начальника или этого человека, который мешает нам, или Он дает нам сверхъестественную силу. Что-то начинает выходить. Но мы должны знать, что мы не всегда можем полагаться на свои силы. Нужно трудиться, нужно подвязаться, но есть пределы моей возможности. И это просто жаль, когда я смотрю на нашу церковь, что не все это поняли, почему мы утвердили каждый месяц 3 последние дня каждого выходного пост и молитвы.
люди не поняли, что это как раз окно для них пробиваться в Боге. Потому что каждый день свои заботы есть. Ну, мы суетимся слишком много в течение дня, что нам некогда остановиться и войти в Бога и начинать исчерпать Его уже силу. Его уже возможно. Когда мы работаем и туда, но раз в месяц Бог потому и положил нам на сердце, чтобы каждый мог иметь эту возможность в этой церкви, когда он может от 12 часов молиться на пролете, не поститься, не кушать, просто промаливать некоторые ключевые вопросы твоей жизни. Это замужество может быть. Это может быть проблема в семье. Это может быть проблема с детьми. Вот эти все люди, родители, которые работают в рэп-центре и так далее, служители рэп-центра, которые хотят помочь людям, алкоголикам, наркоманам, другие служения. Как раз эти 3 дня, месяца, это как раз время, если бы я был на вашем месте, я бы не проводил эти встречи. Я бы сказал всеми на молитве. Потому что ничего больше не может работать. Когда мы молим все 3 дня, нету ни группы, нету ничего. Мы все просто промаливаемся здесь. Мы не кушаем, мы ничего, мы в отчаянии говорим: Господь, дай нам прорыв, открой нам твой источник, открой нам твой источник. И когда мы это делаем, действительно с усердием, эта молитва, вот такие молитвы, намного решит больше, чем полгода, ну, собрания, молитвы совместные, слабенькие, самые. Вот Божий источник. Это делает миллион раз больше, 1000 раз больше, эффективнее, чем всех наших стараний. Когда Бог мне сказал начинать эту церковь здесь, церкви, но в Киеве, я-то понимал, что даже если бы я сам был украинцем, и мне бы сказали, что вот какой-то негр там напротив твоего дома там снял зал, он будет проповедовать и приглашает идти слушать. Я бы сказал, что я что, нечем заниматься, что с ума зашел, или что шумно, еще смотри, да, не до такого еще додумали, что негру, я вообще что, зубаной или что. Я бы сам не пошел, скорее всего. Я сам не уверен, что я бы сам себе убедил пройти сюда за улицу, чтобы негра какого-то слушать. Но поэтому я сам это понимал, что все, у меня нет выхода, у меня безвыходная ситуация. 3 месяца я постился и молился до того, как эта церковь началась. 3 месяца. Макараба, макасаба, по 4 часа в день, 6 часов в день. Потому что я понял, я не могу делать. Господь, если ты это не построишь, я не могу. Господь, если ты это не сделаешь, я не могу ничего делать. Если ты не приведешь людей, я не могу. Господь, я покрушал. А потом я и начал. Когда я начал, я вижу, что слушай. Да, тогда я и понял по-настоящему, что точно я не могу ничего делать. Я думал, что вот сейчас учителя какие-то придут, юристы, преподаватели, ну, студенты хотя бы. И когда первые алкоголики появились, сначала нормальные люди пошли, сестра Надя, они были нормальные и так далее. Но когда эти алкоголики начали являться, я говорю, все, я теперь полностью понял, что ничего не видит. Я начал еще больше полагаться на Бога. Видите, то, что я не мог бы делать или помыслить свои мысли, свои умы, Бог начал это делать. Сам начал предлагать людей. Слушай, может быть, есть что-то, для чего Бог призвал вас трудиться. Может, есть что-то, для чего Господь нашел вас подвязаться. Определите это для себя. И поставьте задачу это дело решить. Однако запомните, что вы это не решите только своей силой и возможностью. Запомните, что вам надо прибегать к Нему, полагаться на Него, искать Его лицо, чтобы Его могущественная сила была высвобождена для вас, для решения этой задачи. А для этого нужно искать Его лицо. Для этого нужно сокрушаться перед Ним.
Для этого нужно искать его, поставить молитвы. Нужно просто великое смирение. Потому что написано, смиренному Бог дает благодать. То есть нам надо смириться перед Богом, сокрушаться перед Ним. Я не могу. Эта ситуация меня отдаляет. Я не могу, Господь. И когда это искреннее, когда это глубокое, Бог слышит. И высвобождай свою же на этот раз силу. И эта сила начнет подвязаться так, как мы никогда не могли бы делать. Может быть, у тебя есть какой-то бизнес, какую-то работу, на которой Господь тебя поставил и сказал, что ты здесь будешь мне приносить плоды. Ты уже старался, ты уже пытался, ты уже сделал все, что ты мог. Ничего не открывается и все. Ты уже просил у людей помощи, ты уже написал все письма, ты уже старался, как ты мог. Но все закрыто и ничего не получается. Начни сокрушаться перед Ним и искать Его силу. Начни сокрушаться и говорить, что не я, но Ты, Господь. Начни поиск, настоящий поиск, чтобы он вмешался. Алло, не первый день придет помощь, может быть, не второй, может быть, не третий. Но если ты не перестанешь искать, если ты не сдашься, если ты будешь продолжать взыскать Его лицо, о, наш Бог верный. Он не безверный такой, он не такой, но жестокий, чтобы забить. Или чтобы не смотрел, чтобы пренебрег. Он говорит, что если вы, будучи злыми отцами, можете давать хорошие даяния вашим детям, тем более Он. Он вообще не злой, Он вообще добрый Бог. Он даст вам выход, Он даст вам прорыв. Я помню историю одной семьи. Они верующие были, пропасторами были, пастор и жена его. А сын их ушел в наркотики. Он ни в какую, зарабатывал деньги, что он стал наркоманом. Однажды папа сказал, все, позор это мне хватит. Я пастор, я больше не могу. Как начал поститься, говорит, Господь, спаси его. Не спасешь, я не перестану искать. Ты должен, я уже все сделал. А ему уже 30 с чем-то лет. То есть сыну уже 30 с чем-то лет. Папе уже 60 с чем-то. И отказался кушать, начал поститься, искать лицо Божье. 10 дней прошел, 20 дней, 30 дней. Когда в 30-й день ничего не происходит, мама говорит, я не могу смотреть на тебя, как ты мучаешься. А он себя гуляет, он приходит еще хуже делает. Приходит домой, начинает издеваться над ним. Вы не кушаете, это вам не хочется кушать. Короче, начинает издеваться над ним. А жена не постилась, но когда уже 30-й день ничего не происходит, она говорит, все, я присоединяюсь. И они начали поститься. Муж 40 дней, он себя гуляет. Она говорит, я не перестану. Бог, ты должен, если ты Бог, ты должен что-то сделать. 50 дней, 60 дней, только воду пьет и сок. Так дошло до 90 дней. Не кушает. Папа 90 дней, мама 60 дней и 2 дней. На третий день он говорит, я был в баре. Я в казино, сам играл себе, я себе гуляю среди женщин, девушек, все себе. И тут я начинаю, меня тошнит все изнутри.
не ничего уже не радует. Ни девушки, ни деньги, ни рулетки, ничего. Все, я говорю, я не могу жить. Он говорит, люди говорят, что у тебя ганунас, ганунас, у тебя начинает. Он говорит, я приводите мне домой, я ищу папу, маму. Прибежал из других штатов. Прибежал домой, он не нашел себе место. Прибежал, вошел в дом, упал на колени, начал такое покаяние началось. Он начал так каяться, умолять папу, маму за прощение и так далее. И стал одним из самых великим евангелистом, который жил на этой земле. Папа и мама поняли, что их проповеди, их учение, их воспитание уже все бесполезно. Они решили искать его силу. И что эта сила делает? Она делает чудеса. Она делает чудеса. Она делает чудеса. Один пастор, я знаю, у него не получилось иметь прорыв в церкви. Церковь не растет и не растет. И он говорит, Господь, все, я буду искать тебя. Он начал 3 раза в год поститься по 40 дней. No, по квартал. 3 квартала в год, да? Один квартал 40 дней, второй квартал 40 дней, третий квартал 40 дней. Он это делал 3 года. И когда прорыв начался, если у него была церковь 200 человек, что последующие 5 лет у него было 200 тысяч. Такой Бог говорит, я тебе за твое посвящение, я тебе даю не рост, а взрыв. Не рост, а взрыв. С 200 человек до сколько? 200 тысяч. Сколько раз? 1000 крат, да? А сейчас она уже больше миллиона церковь по всему миру. Человек живой. Хорошо, что мы трудимся для него. Хорошо, что мы ищем его, но мы хотим изнемогаться для него. Но слушай, мы приходим к концу себя. Мы приходим к концу своей возможности. Самый больший результат приходит, когда его возможность начинается. Когда мы ищем его, мы высвобождаем, чтобы его сила. Он говорит, ради чего я и тружусь, и подвизаюсь силою кого? Его. Силою его. Действующий во мне могущество. Когда он нашел эту силу, он обнаружил, что оказывается, эта сила где находилась? Где находится? В нем, во мне. Это я. Она была во мне все время. Но пока я его не обнаружил, пока я его не искал, пока я его не высвободил, ничего не помогает. Есть сила могущества. Алло, слушайте себя. Все, для чего Бог вас поставил трудиться, то все, к чему Он призвал вас, осуществить Его призвание. В чем Он вас призвал, чтобы вы исполнили Его призвание, чтобы вы прославили Его, вы справитесь со всеми. Все вы можете делать. Он не дает нам ничего, что больше нас. Он не дает нам делать что-то, с чего мы не справились. Он в курсе, что мы можем справиться. Он в курсе, что это все решимо. Но, конечно, тоже он в курсе, что собственными силами мы не справимся. Он в курсе, что только тогда, когда мы найдем его лицо, когда мы ищем его, тогда он может только высвободить в нас то могущество, ту силу, через которую с легкостью мы просто будем осуществлять то, к чему он призывает нас.
кто бы хотел искать его лицо сегодня? Нам и так повезло, что у нас ночные молитвы в этой церкви. Когда я начал ночные молитвы, это мне припекло, чтобы начинать молиться. Не просто потому, что где-то было, не было в том городе, где я жил тогда, в Киеве, Минске. Нигде, ни в одном месте, во всей не было таких ночных молитв. Я его делал не то, что только по пятницам, 2 раза в неделю. Припекло. Не дай Бог, чтобы вам припекло. До того, как вы начнете себя тренировать. Знаете, то, что плохо о плоти, в том, что когда плоть господствует над человеком, он не может. Он уже не может. Ну, он понимает все умственно, что Бог может, я должен искать Бога, но он не может. Потому что он не господин над собой. Плоть его, его господин. Он не может ни молиться, он не может ни на ночные ходить. Ему тяжело. Он плоть его Бог, не Бог его Бог. Но если ты только сможешь одержать победу над плотью и упражняться себе в благочестии, легко становится одержать победу и во всем. Чему ты призван трудиться? В чем ты призван трудиться? Прославить Бога. Где ты ожидаешь этот прорыв? Да, ты можешь трудиться, но твоя сила ограничена. Давайте добавим и обнаружим его могущество. Его могущественная сила. Вот она-то и не промахнется. Давайте склоним нашу голову. Если у вас свидетельство, пойдите за сценой. Или жертву благодарения быстренько. Давайте закроем наши глаза и скажем Богу, будем искать лицо Господа. Поговорите с Господом сам. Поговорите с Господом каждый. О себе. Ищите его силу, его могущество, которое действует в нас. Но она не начнет действовать, пока мы не сокрушимся и не найдем, и не поищем его силу. Чему ты призван? Поговори с Богом об этом. Что я хочу исполнить твою волю, я хочу угодить тебе. Но я чувствую, что не могу. Но если ты не сможешь, ищи его лицо. Ищи его силу, он может. Он сможет помочь тебе. Он сможет, если ты найдешь его источник, и слился на тебе эту силу, могущество его, что все становится так легко. Так легко. Вы, наверное, смотрите на пастора Сандей и думаете, как у него все получается, как все легко. Нет, это потому что уже обнаружили его могущество. Это потому что мы уже обнаружили его силу, действующую во мне. Его источник уже открылся. Надо, чтобы его источник открылся для тебя также. Надо, чтобы его сила открылась в тебе тоже. Надо, чтобы его могущество открылось в тебе. Неважно, где ты в бизнесе, в мирском каком-то, в какое-то призвание, нужно искать его силу. Без его силы мы ограничены, друзья. Без его могущества у нас мало возможностей. Только он может все это делать. Только его могущество и сила. О, Господи, Господи, Господи. О, Господи, Господи. О, помоги нам, Боже. Принять решение, сокрушить свою плоть, распять эту плоть, все, что держит и ограничивает нас. Принять решение, вставать и идти вперед. И трудиться Твоей силой и могуществом. Господь, действуй через нас могущественно.
Мы просим Тебя об этом, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Тема проповеди. Я не сказал тема проповеди. Я тебе говорю. Я тебе говорю, тема проповеди, я тебе назвал Его могущество в нас. Его могущественная сила в нас. Его могущественная сила, действующая в нас. Оставайтесь на месте, пожалуйста. Очень важно, чтобы мы послушали до конца. Давайте сюда, кто свидетельствует или кто там был. Но послушайте, пожалуйста, эти свидетельства о Его могущественной силе. Где они? Еще хочу вам доведать какой-то секрет. После свидетельства сейчас будет представление, которое вы не захотите пропустить. Не, надо свидетельство сейчас. Кто ведет служение, я или вы? После свидетельства сейчас будет представление какое-то, которое очень вы не захотите пропустить. Поэтому сидите прямо в ваших местах, потому что это будет сюрприз. Потом, чтобы вы не сказали, что пастор не предупредил. Это будет, вы будете в шоке. Почему вы не сказали? Кто спешит, тот и пропускает все. Слава Богу, церковь. Меня зовут
Спасибо огромное. Вам любящий привет от Церкви Победа и пастыря Генри. Большое благословение просто быть у вас. И вот так, по-моему, первый раз у вас появились сами. Обычно мы вам тайно помогаем всегда. Чуть-чуть, вы не знали этого. Мы помогали много в ваших спектаклях. А теперь мы сами пришли. Я надеюсь, вы получили благословение. Спасибо огромное. Мы передаем вам большой привет и приглашаем вас на наш творческий вечер. Мы целый год работали по Украине. У нас есть целая программа танцевальная, евангелизационная, где мы через танец несем Евангелие, проповедуем. Это немножко необычно, потому что мы делаем это без слов. Мы это делаем нашими руками и нашими ногами. И самое, что удивительное, понимают иногда лучше, чем слова. Но люди каются. За этот год, наверное, 500 000 точно покаялось. Мы были где-то, у нас было 60 концертов, и стадионы были по 12 000, по 10, а были и маленькие школы. Мы были в самых маленьких заведениях, в тюрьмах, и в школьных концертных площадках, и больших стадионах. И везде сердца человеческие сначала стояли против, потому что думали, что это секта, или я не знаю, что они думали. Но после первых 2-3 номеров мы видели их улыбки. И в конце они поднимали руки и выходили, кались. Это великолепно. Это чудесно. Просто у нас, знаете, сложно. Вот я не умею много говорить. Сложно. Но я умею танцевать. И ребята тоже, у них дар такой у них. Просто Бог вложил нам, и мы это делаем. Пастору Сандею Бог вложил говорить, нести Евангелие через слово. Это великолепно у него делается. А нам вложил танцевать. У каждого своя. У каждого своя. Вот. Но результат одинаковый. Результат одинаковый. Люди приходят к нашему Творцу. Аминь. Поэтому вот весь этот год мы хотим показать, что мы делали. Вот для вас. Может быть, как назидание, может, как пример. И дать вам возможность посеять в это служение, чтобы больше и больше росло. Поэтому 10 числа, в это воскресенье вечером, в 7 часов вечера в ДК Королева состоится наш творческий вечер. Билеты там возле нашего объявления, доска. Вы видели, проходили мимо него. Добро пожаловать. Цены мы снизили. Вот. Мы хотим вас видеть, чтобы вы получили тройное благословение от того, что сели, от того, что вместе славили Господа, и от хорошего вечера. Поэтому наши сердца, они принадлежат вам, и мы принадлежим вам. Пусть Бог через вас делает великие дела. Спасибо большое. Спасибо. Господь, мы благословляем сегодня служение, мы благословляем своих детей сегодня, мы благословляем это слово, которое мы слышали сегодня. Господь, мы хотим, чтобы Твоя могущественная сила обнаружилась в нас, чтобы эта сила, Господь, укрепила нас и осуществила ту работу, которую Ты призвал нас. Мы полагаемся на Тебя, мы ищем Твое лицо. Откройся в нас, Боже. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Мужчины, помогите, пожалуйста, убирать стульев и ковры. Будьте благословенны.